На природе очень хорошим будет аппетит. Не могу дождаться, когда попробую этот кусочек. Кто бы хотел попробовать кусочек, пишите в комментариях.